Что Путин сделает с Лукашенко? Поглотит ли Россия Беларусь? И отправит ли батька на войну своих солдат? Об этом расскажет аналитик Вадим Можейко. Первое, что мы с вами просто-таки обязаны и должны обсудить, это визит Путина в Беларусь, в Минск. То, что они обсуждали, даже не то, что они выдали на гора в результате в публичное пространство, хотя там тоже есть что обсудить, но вот скорее о тенденциях, которые осветил этот визит. Ну, во-первых, насколько я понимаю, это чуть ли не первый визит Путина в царство Лукашенко за последнее время. Действительно, много лет, в принципе, с осени 2020 года, как Лукашенко полностью утратил внутреннюю легитимность и, в общем, сильно пошел навстречу России, с этого момента были несколько десятков встреч Лукашенко и Путина, но все они, что было нетипично, проходили только на российской территории. Все-таки до этого и Лукашенко с Путиным в разных местах встречались, в том числе и в Беларуси, а здесь больше Путин в Беларусь не прилетал. И это, с одной стороны, момент символический, потому что все-таки общение, если предполагается, что это президенты на равных, то это взаимные визиты. Здесь, конечно, демонстративно показывалось, что Лукашенко летал к Путину в Москву, в Сочи, мы еще встречались на азиатских площадках, на ОДКБ, ЕАЭС, но не в Минске. Это, конечно, тоже такая демонстрация Путиным, что, в общем, совершенно не считает себя на равных с Лукашенко. Вот такие вот замечательные отношения у союзников. А сейчас он вдруг неожиданно приехал в Минск. Что это означает? Это означает то, что ценность Лукашенко для Путина в данный момент категорически выросла? Или он приехал уже уламывать его-то, условно говоря, вломился прямо в дом к тому, кого он хочет в очередной раз жестко изнасиловать? Ну, смотрите, по поводу нарратива о том, что якобы вот Путин что-то вот Лукашенко прям уламывает, прям уговаривает, прям там давит на него, вот Лукашенко только такой сопротивляется, я просто не устаю повторять, что это ложный нарратив. Нарратив белорусской пропаганды, который, очевидным образом, это большой успех белорусской пропаганды, что этот нарратив регулярно повторяется и на Западе, и, в частности, в Украине. Потому что, исходя из этого нарратива, якобы, значит, Путину от Лукашенко чего-то надо, а Лукашенко вот единственный, получается, стоит такой, значит, просто витязем, преградой между вторжением значит, белорусской армии в Украину, и вот один Лукашенко этому мешает. Но в действительности мы видим, что с 2020 года все, чего Путин хотел от Лукашенко явным совершенно образом, ну, например, использование белорусской территории, в том числе для атаки на Украину, земли, воздуха, для вторжения, использование железных дорог, всей белорусской инфраструктуры, использование ГОСТа для лечения раненых российских солдат. Вот теперь мы видим использование белорусских различных инструкторов, учебных центров для тренировки мобилизованных. Все, что мы явно видим, что Путин точно хотел, мы все видим, что это Лукашенко вне всяких сомнений ему предоставляет, и ни о каком его сопротивлении и речь тут быть не может. Поэтому совершенно нет никаких доказательств, что сейчас Путин хочет, например, Лукашенко участие белорусской армии в наземной операции, а Лукашенко сопротивляется. Никаких доказательств поэтому нету. И поэтому я считаю, что, безусловно, мы не знаем, что не можем сказать, что нету. У нас нет доказательств и того, что, значит, Путин совсем против участия белорусской армии. Таких доказательств тоже у нас нет. Но факт в том, что просто если мы не знаем, что происходит за закрытыми дверями, то как минимум не стоит просто некритично брать нарратив белорусской пропаганды и использовать его, ну, просто потому что нет, за неимением лучшего. Это, по-моему, точно не хороший выход. Окей, хорошо. Вот, кстати, по поводу того, будет ли принимать армия Беларуси участие в наземной операции непосредственно, да, там со своими шевронами не в виде прокси-сил, да, а вот в открытую, так как российская армия входила весной на территорию Украины, или не будет белорусская армия таких. Мы с вами обсудим несколько попозже результаты визита Путина и результаты всех вот этих вот обсуждений. Да? Ну, помимо того, что Лукашенко признал себя и Путина самыми мрачными и самыми отвратительными личностями в мировом политикуме, да, пусть даже шутя. Окей, что еще мы можем вынести из этого визита и из этой встречи? Действительно, Лукашенко такое специфическое диктаторское чувство юмора. Помните, вот после 2014 года, когда, значит, Путин стал главным плохим парнем в Европе, а сам Лукашенко был, значит, в виде миротворца какого-то, Минское соглашение, все такое. Так Лукашенко любил, значит, в том числе интервью западным СМИ шутить, что, говорит, вот меня называли последним диктатором в Европе. Ну а теперь что, кажется, не последний уже диктатор. Вот такое вот диктаторское чувство юмора. В действительности, смотрите, что мы видим про этот визит, то, что было
в открытом доступе, это став делегаций. Я не припомню случаев, чтобы даже раньше Путин прилетал в Минск именно в сопровождении одновременно министра обороны и министра иностранных дел. Это выглядит как визит, который требует обсуждения какого-то очевидно, за закрытыми дверями вопросов интеграции, возможно, военной интеграции. Это то, что мы видим, исходя из открытых данных того, кто прилетал. Мы видим, что де-факто российская армия использует белорусскую территорию как захочет. Наверное, и для России, в каком-то смысле, и для Лукашенко, есть желание как-то чуть больше, чем сейчас, все эти отношения узаконить, потому что, с одной стороны, то, что большинство мест, например, как в том же 2015-2019 году, там были случаи, когда Россия действительно, мы видели доказательства, что Россия давит на Лукашенко и хочет заместить в Беларуси российскую авиабазу. Там были публичные заявления на эту тему и Шойгу, и Путина. Причем они говорили об этом предстоящем факте, и этого не случилось. Вот тогда действительно, например, давление, и Лукашенко имел смысл сопротивляться. Он мог оставаться в глазах Запада, да и Украины, чего греха таить, таким миротворцем, не самым худшим союзником. Да. В нынешней ситуации, конечно, уже это для Лукашенко становится не актуально, понятно. И в итоге очевидно, что он, по крайней мере, он не считает возможным сопротивляться тому, что российская армия использует морскую территорию, как хочет. Ну, и в такой ситуации, наверное, как-то чуть более узакониться, чем есть сейчас. Это было бы для него, хотя бы какое-то сохранение лица, хотя бы у нас не просто используют как хотят, но хотя бы к какому-то договору. Это, наверное, лучше, чем совсем никак, раз уж он не может выбрать другой путь. Вообще, вот, в принципе, вся эта идея объединения в некое единое союзное государство, она нужна обеим сторонам. Она нужна Путину и она нужна Лукашенко. Ну, там, по большому счету, что может каждый из них получить? Да, Лукашенко может стать, например, не знаю, президентом союзного государства. Смотрите, идея, на самом деле, сейчас может звучать комично, например, в конце 90-х, начале 2000-х звучало не так комично, и выглядит, что союзное государство создавалось, договор был подписан в 99 году еще между Лукашенко и Ельциным. И на тот момент ситуация выглядела так, что Лукашенко это был молодой популярный лидер, который не так давно выиграл даже относительно свободный выбор в своей стране, а Ельцин старый, уходящий и непопулярный лидер. И, по крайней мере, как скажем, там, что политические биографы Лукашенко, такие как Федута, Крабалевич, вероятно, у Лукашенко в тот момент вполне могли быть серьезные амбиции, да, быть президентом союзного государства. А сейчас? Да, сейчас, конечно, это все выглядит совершенно несерьезно и нереалистично. Понятно, что ситуация между Лукашенко и Ельциным – это одно, Лукашенко – это совсем другое. Это уже не выглядит реально, да и самого Лукашенко ситуация в Беларуси, очевидно, крайне изменилась, и никакой поддержкой и популярностью говорить, как мы видим, совсем не приходится. Я бы сказал, сейчас у двух сторон довольно разные ожидания от любой белорусско-российской интеграции. Для России это возможность продемонстрировать и, в общем, как-то реализовать усиление своего влияния на постсоветском пространстве, удовлетворять свои фантомные имперские боли, которые Россия разными способами пытается удовлетворить. Мы видим пример и экономической интеграции ЕАЭС, и военной интеграции ДКБ, и политической с Беларусью, с теми странами, где России не удается никакие интеграции выстроить. Мы видим стимулирование России различных, либо подогревание каких-то замороженных конфликтов, будь то, как ситуация там была изначально, понятно, Приднестровье, видим потом Грузия, где уже непосредственно вмешательство российской армии, краткосрочное, и уж не надо рассказывать украинской аудитории про Украину, это где себя Россия ведет. Но очевидно, что для России есть желание так или иначе влиять на все страны постсоветские рядом с ними. И в этой ситуации, очевидно, у России есть интерес к различной экономической и политической интеграции, в том числе с Беларусью. То есть это Лукашенко, как галочка, да, Вадим, это как галочка, которую Россия может себе поставить и поставить в пример как свою победу, наверное, единственную победу на международной арене сейчас. Что тут считать победой, что не считать, это все очень такие спорные вещи, наверное. Там тоже ситуация с Грузией или Украиной, для российской аудитории, для внешней аудитории может очень по-разному восприниматься. Конечно, здесь есть и галочка, и вопрос и внутреннего политического рейтинга, и политического экономического влияния, как Россия это воспринимает своим достижением. Но для Лукашенко здесь, конечно, совершенно другие мотивации. Для Лукашенко это, с одной стороны, возможность политического маневра,
потому что иногда это возможность получить поддержку России, а иногда это возможность Западу продать угрозу российскую и говорить о том, что в общем, всегда происходило в разной степени более или менее неформально, но рассказывать о том, что смотрите, вот у нас рядом такая Россия, понимаете, какая угроза, и что мы тут как-то не так пойдем, вообще завтра российские танки на границе НАТО, поэтому давайте-ка вы от нас не требуете изъяснения демократии и прав человека, а вот эти уж такие мы не наесть, все-таки лучше, чем Россия. И вообще, если значит, против Лукашенко вводить санкции, то увеличение влияния России, поэтому давайте-ка нам не санкции, а всякое сотрудничество и торговлю, и закройте глаза на то, какой у нас тут авторитаризм. В этом смысле Россия, в том числе российская угроза, это неотъемлемая часть в целом внешней политики Лукашенко, в том числе на Западе. Ну и, конечно, это возможность, с другой стороны, России показывает, что мы, видите, не идем на Запад, мы всегда поддерживаем всяческим образом. Поэтому хорошо бы нам, значит, мы энергоносители по внутрироссийским ценам и всякое, значит, хорошее отношение. Ну и, конечно, как мы видели осенью 2020 года, возможность внешней поддержки от Путина для Лукашенко и риторической поддержки, и в том числе, как минимум, обещание, что если что, если будет надобность, российские там, войска разгвардивать, что он отправит на подмогу, это тоже та услуга, которую Лукашенко, в общем, ни от кого другого получить не может. Поэтому в такой ситуации, как мы видим, очень разные цели, но и Лукашенко, и Путин упаковывают эти цели, вот этот формат союзной интеграции. Но, конечно, все это приводит к тому, что даже уже упомянутый договор 1999 года, даже он не реализован, даже обозначенные в нем цели не выполнены. Там было и про общий парламент, и про общую валюту. Ничего этого, как мы видим, до сих пор нет. Поэтому логично, когда двум сторонам интеграции нужны совершенно разные вещи, конечно, очень сложный процесс продвигается и сложно о чем-то договариваться. Ну, насколько я понимаю, все-таки Лукашенко понимает, что там, если будет исполнен этот договор 99 года, то он, по большому счету, превратится в лучшем случае в гауляйтера Белоруссии. Из полноправного правителя и вершителя дум и властителя всего, что только может. До последнего бобра в лесу. Да? А тут он может это все потерять, поэтому ему это не нужно. Он, условно говоря, будет петлять от этого достаточно долго. Ну, смотрите, в целом мир не знает успешных примеров интеграции недемократических стран, и тут очень понятная логика. Любой авторитарный лидер, он очевидным образом ценит что? Он ценит свою власть. Очевидно, что нет ничего такого, что Путин мог бы Лукашенко предложить, там, никакой должности, я не знаю, там, премьер-министра союзного государства, никакой должности, которую бы Лукашенко считал для себя дающей больше гарантий безопасности и возможностей, чем оставаться диктатором в Беларуси. И в такой ситуации очевидно, что вот самая крайняя как бы, цель, которая интересна России, она для Лукашенко просто неинтересна. И в этом смысле, когда вот все там ожидают, что все завтра там Беларусь и Россия сольются воедино, мы видим, этого не происходит. И даже если это было интересно России, в общем, всегда были неочевидны окончательные механизмы, как этого добиться. Ну, кроме как пыткой непосредственно военной оккупации. Но только если до 2022 года сценарий, что вот Россия вторгается в Беларусь, задний оккупирует, казался прям гарантированным, что большая армия, то сейчас чем больше смотришь на то, как идет война в Украине, тем больше сомневаешься, как говоря, в способности России оккупировать соседние страны. А Беларусь на самом деле будет оказывать сопротивление в том случае, если Россия под любым предлогом, не знаю, там, покушение на Лукашенко, еще что-то, или смещение Лукашенко под каким-либо предлогом, начнет непосредственную оккупацию своими вооруженными силами, официальную, а не так, как сейчас, территории Беларуси. Смотрите, безусловно, если такая ситуация произойдет, мы не знаем до конца, как кто себя поведет. И, очевидно, такой общий ответ будет в том, что разные люди в Беларуси будут действовать по-разному, собственно, как и разные люди в Украине действуют по-разному. Мы видим, кто-то вот, значит, как был там в 2014 году, кто-то в Крыму, на Донбассе, кто-то, прям скажем, поддержал вполне российские силы. Кто-то вот сейчас работает коллаборантами с россиянами сейчас, когда Россия там захватывает украинские города. Тоже, прямо скажем, в общем, не смарт, чтобы люди прилететь. То есть везде, в любых странах всегда находятся предатели, коллаборанты, те, кто там ценностных или прагматичных соображений считают, что лучше будет так себя повести. Ну, мы говорим об основной массе народа, да, мы говорим об основной массе народа, основная масса украинцев сопротивляется, да. Основная белорусов будет сопротивляться? Вот, да, поэтому я думаю, что значительная часть, безусловно, будет сопротивляться. И это вполне базируется на вполне проверяемых данных, на самых разных запросах, которые проводились разными методами в разные годы.
общий посыл по отношениям с Россией такой, что да, значительная доля белорусов за хорошие отношения с Россией, особенно в последние годы с увеличением российской пропаганды, ее нарративов, белорусских медиа. Увеличилась доля тех, кто даже там больше разделяет российскую позицию в войне, но при всем при этом и по войне позиция такая, что даже среди тех, кто больше поддерживает Россию, позиция в том, что мы-то точно в этом не должны участвовать, это не белорусская война. И в том, что касается даже довоенных вопросов, общий посыл был такой, что с Россией дружить, да, торговать, да, хорошие культурные отношения, да, конечно. Общее государство, конечно, нет. То есть мы согласны жить по-дружески, как соседи, но даже если ты очень дружишь с своими соседями, это не значит, что ты хочешь с ними жить в общей квартире и снести стену. И в этом смысле, хотя символически стена, условно, снесена, белорусско-российская граница, свободное передвижение, и да, тоже большинство выступает за продолжение этого, но это совсем не значит, что хочется общего государства. Белорусы привыкли жить в собственном государстве, в своем суверенитете, разные люди в этом ценят разное, но, безусловно, не будут в массе своей приветствовать какое-то воссоединение с Россией. Да, таких людей найдется достаточно, и еще иногда больше, чем в Украине, но и неудивительно, можно представить, какие были вообще украинская политика за последние годы, какие были президенты, какая была риторика, и белорусская политика, кто там был президентом, какая там была риторика. В таких ситуациях, конечно, очевидно, что разный будет баланс. Тем не менее, конечно, это не будет ситуацией, когда все радостно, значит, вошли, и все солдаты завтра как один принимают присягу. Очевидно, что конфликты будут. Здесь могу вспомнить в том числе и личный разговор, это было уже после 2014 года, когда в одной из ситуаций с одним из русских высокопоставленных офицеров мы неформально общались, и вот кто-то интересовался, говорил, что если будет такая ситуация, вы сами как думаете, что будет происходить? И он отвечал, что он говорил, что я не знаю, не поручусь прямо за всех коллег, но я точно буду на белорусской стороне в такой ситуации, а не на российской. Поэтому вот, понятно, это совершенно не репрезентативный опрос, да и не бывает репрезентативных опросов военных, ни в какой стране не проводят. Но очевидно, что ситуация не будет простой для России. А дальше возникнет вопрос, как будет реагировать Запад, как будет реагировать Украина, кто что будет делать. И, скажем так, очевидно, что это не будет выглядеть легким, просто победоносным шествием и исключительно внешнеполитическими плюсами для России. Очевидно, это будет гораздо хуже. И тогда возникает вопрос, стоит ли оно того для России. Или лучше оставлять ситуацию, как она есть сейчас. Да. И, собственно, как видим по факту, до сих пор, несмотря на неоднократно звучавшие идеи, слушайте, как классно было бы России там присоединить Белорусскую, там хорошая бы, там, не знаю, поддержка для Путина. Но, в действительности, как видим, все остается так, как остается. Даже в ситуации после 2020 года, это те же уступки Лукашенко по налоговой политике и унификации. Это, конечно, в минус суверенитету. Но, прямо скажем, можно было ждать, ну, скажем, гораздо худшего. Все-таки унификация налоговой политики между этим и полной военной оккупацией, ну, все-таки очень большое расстояние. Да, конечно. Ну и плюс ко всему, на самом деле, мы с вами обсудили и описали вот эту вот ситуацию, но она, по большому счету, является процентов на 95, с моей точки зрения, гипотетической, потому что, по большому счету, что Россия приобретает? При этом она теряет международного союзника, она теряет еще один голос в ООН, даже вот такие вот, да, какие-то вещи. Совершенно верно. Поэтому, когда мы смотрим, как Лукашенко всегда с Россией синхронно голосует в ООН, многие думают, что это пример сдачи им суверенитета. А в контексте вот вашего же тезиса довольно заметно, что когда Лукашенко синхронно с Россией голосует в ООН, он это, по крайней мере, может рассматривать как защиту своего суверенитета, вот таким оригинальным образом, но тем не менее. Да, ну и уже после 24 февраля, мне кажется, что российская армия прекрасно понимает, что нигде на постсоветском пространстве у нее не будет победных маршей, и женщины с цветами и с караваями нигде, ни в одной стране не будут их встречать. Но если мы говорим о другом варианте развития событий, которые в Украине ожидают, по словам официальных лиц, в конце февраля, в лучшем случае в конце марта, а в конце января, в лучшем случае в начале марта. Атака со стороны Беларуси, в том числе и с участием белорусских вооруженных сил. Насколько реально участие белорусских вооруженных сил? Насколько реально Лукашенко пойти на это, потому что это по большому счету полностью ломает его нынешнюю позицию. Я типа с Россией, но я вроде бы как в стороне. Ну, смотрите, что касается непосредственного вторжения российской войск с территории Беларуси, я бы сказал, что это будет связано только с военной необходимостью, с тем, как вот Россия будет считать, что ей откуда нужно, никаких политических препятствий этому не будет.
А уж будет ли это и когда будет, я не военный аналитик, совершенно не берусь здесь. Я интересуюсь Что состояние белорусского. касается, Вот что у них да, в головах? смотрите, что касается, да, участия белорусских войск. Вот уже упоминали варианты там, формы, не в форме, там, прокси, не прокси. За эту войну мы неоднократно видели примеры, вбросы, что якобы были белорусские солдаты, якобы кого-то поймали в плен, что-то такое. Нет вообще ни одного подтвержденного случая, чтобы какой-то белорус сейчас участвовал в войне. Я сейчас не говорю, возможно, там есть люди с белорусскими паспортами в ЧВК Вагнера, но это, прямо скажем, совершенно другая ситуация. Да. Никаких примеров участия белорусской армии в каком-то виде нет. И пока вот мы уже начинали говорить про эти случаи давления, гипотетического, пока у меня складывается ощущение, что в конечном счете вообще никто серьезно не заинтересован в участии белорусской армии в этом войне. Ну, почему это не заинтересована Украина? Объяснять не надо, это совершенно очевидно. Что касается самих белорусов, мы вот говорили про настроение, про то, что в целом общество считает, что это точно не белорусская война, и белорусская армия точно не должна участвовать ни на одной стране. Каких-то, скажем, радикальных патриотов, я думаю, огорчит, что как так, почему белорусское общество не считает, что белорусская армия должна вступить в войну на стороне Украины, ну, и это белорусское общество тоже не считает. И понятно, что у нас нет опросов среди армии, ну, в общем, тоже ясно, что армию тоже не из марсиан набирают, в ней служат такие же самые белорусы. Да, вероятно, в любой армии в целом процент людей, готовых участвовать в войне, больше, чем среди мирного населения. Но в то же время, если там это не несколько процентов, там может быть, не знаю, 10% даже таких наберется, ну, это все равно понятно, что большинство точно не хочет участия в этой войне, белорусская армия в этом не заинтересована. И никакого там, значит, морального духа хорошего ждать от нее приходится. Если представить, опять же, гипотетическую ситуацию, что какой-то такой приказ поступит, да, кто-то подчинится, кто-то не подчинится, кто-то в открытую, кто-то в скрытую, кто-то будет дезертировать, кто-то будет сдаваться в плен Украине. По-разному будет происходить. Опять же, все это не будет выглядеть однозначно. В какой-то все будет пропорции, не знает никто, в том числе и белорусская командование тоже. Опять же, с точки зрения Лукашенко. Ну, тут внешнеполитические последствия, я думаю, самое главное будет в том, что это будет идеальный козырь для всех, кто считает, что Лукашенко абсолютно марионетка Кремля, не самостоятельная фигура, с ним вообще не о чем разговаривать. Это, конечно, упрощение ситуации, но это то, чего Лукашенко, очевидно, очень бы и не хотел. Опять же, какие могут быть сценарии при вступлении белорусской армии в войну? Ну, один сценарий, прямо скажем, сильно, мне кажется, менее вероятный, что она будет действовать как-то спешно, и тогда белорусская армия получит, ну, понятно, частично понесет потери, а оставшиеся получат опыт боевого братства с россиянами. Точно не то, чего хочет Лукашенко. Либо более вероятный сценарий негативный. Белорусская армия, не имея серьезного боевого опыта и с сомнительным материальным состоянием, благополучно проиграет на поле боя, будет снова уничтожена, ранена и уж точно морально подавлена, и это будет крайне негативно воспринято в белорусском обществе. Тоже крайне негативный сценарий, никакой авторитарий не хочет получить народное возмущение и одновременно лишиться части своих силовиков армейских. Он тоже ничего хорошего для Лукашенко нет. Ну и, наконец, весьма сомнительно выглядит интерес Путина во всем этом тоже, потому что, как мы видим, повторюсь, примеров того, что он прям хочет участия в белорусской армии, мы не видим, доказательств этого нету. Ну, если исходить из сценария, где белорусская армия в войну быстро проиграла, тогда получается, что оголяется белорусско-украинская граница, соответственно, тут же рядом и белорусско-российская граница, прямой путь на Москву. В итоге получится, что России надо, наоборот, войска из зоны боевых действий оттягивать дополнительно на охрану всей границы. Получается, участие белорусской армии может привести к тому, что у россиян станет не больше солдат на поле боя, а меньше. Тоже ничего хорошего. В общем, в совокупности глядя вот на все это, отсюда у меня и формируется ощущение, что никто не заинтересован в участии белорусской армии на земле в войне. Поэтому, исходя из этого, мне кажется, собственно, до сих пор, почему этого и не происходит. Потому что никто этого не хочет, очень просто. Будущее Лукашенко, как руководителя, нелегитимного, но фактического руководителя белорусского государства после окончания этой войны. Ему удастся отпетлять вот точно так же, как и сейчас, и от создания союзного государства, то есть утери власти, о которой вы сказали, и от участия белорусской армии, которая для него катастрофична в этой войне.
вот сохранить некий такой статус-кво придурочного деда, но который тем, типа, умеет, как говорил Кучма, в каламутній воді зловить свою політичну рыбу. Да? Его статус. Или эта война, конец этой войны будет означать конец режима Лукашенко? Ну, смотри, цитата Кучма – это действительно довольно точное описание всей политической стратегии вообще выживания Лукашенко за все время. Ему это все время удается, это правда. Выворачиваться из самых тяжелых ситуаций, и даже, как было в 2015 году, даже Крым, Донбасс, все это использовать каким-то образом себе на пользу. Да. Лукашенко, правда, до сих пор получалось. Прямо скажем, это опасное чувство, когда ты несколько десятков лет проходишь время по тонкому краю и проходишь успешно. Это опасное чувство уверенности, что тебе это удастся в какой-то раз. Рано или поздно это не удастся. Это те риски, с которыми Лукашенко приходится сталкиваться. Поэтому гарантии, что ему удастся вырваться, конечно, абсолютно нет. И понятно, что здесь ключевой вопрос в том, что мы понимаем под завершением войны, потому что, кажется, сейчас даже в Украине многие очень по-разному это понимают. Завершение войны – это вернуться в ситуацию до 24 февраля, Да. или выйти на границы 91 года, или это полный тотальный разгром России, не знаю, там, и Бабченко на танке в Москве, это как? И поскольку вот очень разные есть сценарии, отсюда и разные представления после войны – это после чего, каким образом. И пока, если все остается в ситуации вот такого замороженного конфликта и так или иначе отбрасывания России на границе там, до 24 февраля или даже раньше, в каком-то виде, например, там, вдали России полностью материковая часть Украины и отдельно Крым. Да, В общем, да. как бы это, если брать вот такие компромиссные сценарии, то я думаю, что стратегически это, конечно, завершение эры авторитариев в Восточной Европе, включая Лукашенко и Путина, но далеко не моментально. При таком компромиссном завершении войны, значит ли это, что Путин, ну, в конечном счете, уйдет проигравшим? Да. Значит ли это, что он уйдет на завтра? Совсем не обязательно. Значит ли это, что после Путина в власть в России придут люди, которые будут исключительно либерально, значит, адекватно относиться к Беларуси, считать, что Беларусь суверенное государство, такое же, как и остальные, которые требуют уважения ничуть там не меньше, чем, не знаю, Великобритания и Германия? Тоже совсем не обязательно. В какой момент после этого изменится власть в Белоруссии, в какой момент Лукашенко не почувствует свою удержку. Опять же, кто придет к власти после Лукашенко, как будет происходить транзит, это тоже будет не конец процесса, а только его начало. Поэтому, в конечном счете, я думаю, нас всех еще ждет очень долгий и непростой процесс. Это не значит, что все будет плохо, потому что то, что все не произойдет вот моментально, волшебно, сразу прекрасно к лучшему, так в жизни обычно не бывает. И это не значит, что не надо за это все бороться, безусловно, надо. Но, безусловно, это не будет простой и легкий процесс. И, конечно, я сейчас, мы все, конечно, все смотрим на, сейчас после начала войны и Украины, вспоминали вы про разные образы Лукашенко, Украина забыла, можно напомнить, что до последнего года Лукашенко был самым популярным зарубежным политиком в Украине много лет, много было доверия, и ощущение, что ну да, какие-то в Беларуси репрессии, но вообще он батька хороший, строгий, нам бы с ним такого, и вообще пломбир белорусский хороший. Ну, были такие образы восприятия в Украине, ничего греха есть. И на Западе точно так же сейчас, да, все на Западе такие стали принципиальные, Украину поддерживаем, России против. Тоже можно вспомнить кучу, прямо скажем, очень таких компромиссов, которые Запад себе позволял, когда считал это необходимо. То есть сейчас-то маски сняты абсолютно, и любые иллюзии... Безусловно, маски сняты. И поэтому дальше возникает вопрос, как будет выглядеть ситуация, после завершения войны, как, например, себя будет в отношении Лукашенко вести и Запад, и Украина, например, если белорусская армия так и не вступит в войну. Насколько Лукашенко удастся Украину убедить, что, знаете, мы в войну не вступили, сами мы ведь были заложниками ситуации, плохо поступили, вопросов нет, ну что поделать. И вот такая вероятность, что, там, не знаю, Украина и Запад продолжат жесткую политику с Лукашенко, санкции, они решат в какой-то момент, что там, пойти на компромисс с Лукашенко, чтобы отобрать Путина союзника, что это хорошая идея. Вполне может быть. Там, не знаю, после 2020 года, всего, что было в Беларуси, Украина считала нормой закупать у Лукашенко там, не только многоносители, но прям какие-то прям сложные где-то еще найти, а какой-нибудь битум, строительство дорог, белорусских государственных предприятий. Далеко. Не будет ли таких же моральных компромиссов после войны? Потому что хотелось бы ответить, нет, конечно, все, маски сняты, Украина, Запад, все понимают, Лукашенко, Путин, никаких компромиссов. Хотелось бы в это верить, но, к сожалению, боюсь, допускаю, могут быть разные сценарии. Да, вот до сих пор, господи, сколько мы слышим вариантов, что
там, лишний раз не надо, например, общаться с противником Лукашенко, а то как бы вот его не злить, как бы ничего чего не сделать. То есть продолжается попытка выстраивать какого-то типа, но да, разговор с Лукашенко какие-то отношения. Поэтому я думаю, и после войны ситуация может быть очень разной. Конечно, не хочется делать такие зловещие предупреждения и говорить о том, что вот мы же там говорили в Беларуси, как все было, видите, вообще не воспринимали всерьез какого диктатора, а вот чем закончилось. Да. Поэтому мне хочется в таком же духе говорить, что вот смотрите, придете после войны на компромиссы, а вот чем это еще дальше закончится. Ну, конечно, такие риски тоже есть, и, опять же, хочется верить, что после этой войны в целом наш мир изменится к лучшему, станет меньше компромиссов с диктаторами внешней политики самых разных стран, что люди будут понимать, что идея, вот давайте мы классно будем с какой-то диктатурой торговать нефтью, газом, и она сама демократизируется, что Да. это не особенно работает. Очень хотелось бы верить, что в целом вот так международные отношения изменятся после войны, но это, конечно, такая очень оптимистичная, я бы сказал, оценка. К сожалению, часто боюсь, может быть и хуже. Поэтому риски выборца Лукашенко, безусловно, есть. Это самый низкий за все его время, самое трудное для него. Но, очевидно, он будет очень стараться. Вопрос, как все мы тоже все будем вести, для того, чтобы, в общем, не позволить разным авторитариям как-то отвертеться и напоминать, что при всех попытках, скажем, балансирования, но Лукашенко соагрессор, вне всякого сомнения, и тут по этому поводу оправдания ему искать потом не нужно. В любом случае, смерть Кощеева, в данном случае под Кощеем я имею в виду двух диктаторов, лежит в середине двухголовой утки. Поэтому, когда сдохнет утка, тогда посмотрим, что делать с яйцом и что делать с иглой в этом яйце. Спасибо вам огромное. Да, спасибо вам. Ну, да, как я и сказал, в общем, процесс в любом случае после победы и после смерти диктатора все не заканчивается, а только начинается. Так что всем будет предстоять много работы. Спасибо вам за разговор. Спасибо большое.